И к нашему эфиру сейчас присоединяется Олег Пастернак, политтехнолог, руководитель Центра политической разведки. Олег, добрый день. Рада приветствовать вас в прямом эфире телеканала Freedom. Приветствую, добрый день. Сделать Украину недосягаемой для Путина. А как вы полагаете, вот этот вот визит канцлера Германии Мерца в Вашингтон и встреча с Дональдом Трампом, ну хотя бы в гипотетическом ближайшем будущем, может ли нас приблизить к этой цели? Как полагаете? Лидеры двух сильнейших стран встречаются, в том числе и по украинскому вопросу, и это в любом случае может иметь определенный положительный сценарий для Украины. Фридрих Мерц, моя сугубо скромная субъективная оценка, мне кажется, это некая э, реинкарнация Уинстона Черчилля в современной европейской политике. Мерц очень прагматичный, очень деловой, рациональный и весьма лидер государства, который способен видеть угрозы, в том числе и для безопасности, и для создания зонтика, да, безопасности в Европейском Союзе, руководитель одного из сильнейших государств в Европейском Союзе. Поэтому мне кажется, этот визит, эти переговоры, возможно, прямо и публично не приведут к коррекции курса Трампа, но способны представить в администрации Трампа альтернативную точку зрения, которую за которую Трамп может ухватиться в контексте спасательного круга. Объясню почему. Сейчас у Трампа новый вызов. Как ни удивительно, этот вызов Илон Маск. У него началась информационная война с бывшим соратником. Причем война, политическая война, которая будет иметь последствия для рейтинга Трампа. Однозначно. Я нашим зрителям напомню, что Маск опубличил компромат, точнее намек на компромат по делу Эпштейна, где, по мнению Маска, Трамп фигурирует в деле о сексуальных домогательствах к несовершеннолетним. Это дело имело громкий характер, и досье было частично засекречено. И, по мнению Маска, возможно, фамилия Трампа фигурирует в этом деле. Если будет развитие этого сюжета, то по рейтингу Трампа это будет бить существенно. И вот в контексте этих событий украинская карта, или, как любит говорить Трамп, козыри украинские, для него в его восстановлении сильного лидера может сыграть положительную роль во внутриполитическом треке. И Мерц предлагает, в принципе, сценарий, который частично администрации Трампа может восприниматься как весьма удобный способ восстановить имидж Трампа как сильного внешнеполитического реалиста, способного адекватно оценивать риски для безопасности во всем мире. Или ситуация будет развиваться по другому сценарию, потому что Трамп, как вы видите, все-таки упрямится в своих антипутинских выпадах должным образом, которые были бы справедливым ответом на то, что делает Путин, расширяя, масштабируя свои военные преступления в Украине. Олег, действительно, да, Трамп ведет себя не совсем по-взрослому, как-то так. Мы пришли к такому выводу с еще одним сегодняшним нашим экспертом. А как вы полагаете, вот учитывая все цели и задачи, о каких заявлял Мерц накануне этого визита, и когда говорил о том, что он совершенно точно уже знает, как нужно разговаривать с Трампом, как вы оцените, вот учитывая все цели и задачи, получил ли Мерц то, что хотел? Да, он, конечно, получил то, на что, как мне кажется, никто все-таки не рассчитывал, что Трамп попробует себя с ним вести так, как он вел себя со многими другими лидерами, и откровенно его троллить, чтобы не сказать издеваться. Но на этот раз эта попытка у него не прошла. Более того, Мерц достаточно четко ему говорил в том фрагменте, когда они обсуждали ситуацию в Украине, говоря о совместных
якобы ударах, да, когда Трампу пришлось оправдываться, что он имел в виду ситуацию на фронте, на что Мерц вновь позволил себе сконцентрировать внимание, что речь как раз идет о российских ударах по мирным городам, когда гибнут и страдают мирные люди. И, собственно говоря, вот сегодняшняя ночь и утро в Украине как раз подчеркивают и совершенно четко становится ясно, кто в этой войне террорист. И это как раз совершенно не Украина, а совершенно четко Российская Федерация. Так вот, как вам кажется, Мерц в результате будет возвращаться домой с положительными результатами этих переговоров? Ну, раз мы уже правильно оцениваем поведение Мерца в разговоре с Трампом, то уже это большой положительный результат. Знаете, в этом кресле, там, где сидел Мерц, сидел и в свое время и Зеленский. Это привело к горячей перепалке. Потом сидел Кир Стармер, потом сидел Макрон. Потом, кстати, президент ПАР Южноафриканской Республики, где Трамп себе позволил весьма нелицеприятные фейки касательно убийств, будто бы там белых фермеров. Вот, наверное, первый лидер, сидящий напротив Трампа, рядом с Трампом, который очень грамотно, сильно и авторитетно парировал Трампу, не осматриваясь на возможную там эмоциональную реакцию Трампа, это был именно Фридрих Мерц. Как по мне, потому что я просмотрел полностью этот брифинг, и поверьте, мне очень понравился момент, когда Трамп вспоминал по поводу 6 июня, это дата высадки союзников в 1944 году, нормандской операции Overlord, фактически начало освобождения Европы британско-американскими войсками. Трамп вспомнил и сказал, хотел, наверное, упрекнуть или потроллить Мерца очень неосторожно, и сказал, ну, для вас, наверное, это был неприятный день. Проблема в том, что это неприятный был день для фашистской Германии, а Мерц мог бы воспринять это как личное оскорбление, и потому что нынешняя Германия не является правопреемницей нацистской Германии. И Мерц очень красиво ответил, где подчеркнул, что британско-американские войска тогда освободили мою родину, освободили Германию от нацистского режима. Мерц профессионал в расставлении реалистических, справедливых, авторитетных оценок. Причем делает он это категорично, твердо. За что, кстати, в немецкой политике его критиковали как раз за вот эту тягу категоричности, принципиальности. Это его безумно сильно отличало, например, от Шольца, даже от Меркель, кстати, которая старалась всегда маневрировать, искать аккуратные формулировки. Между прочим, пришли последние, кстати, соцопросы. Личный рейтинг Мерца повысился на 14% с того момента, когда он стал канцлером Германии. Это положительная оценка и немцев, своего лидера, и, естественно, это будет влиять на восприятие Мерца и в Европе. Германия возвращается в европейское лидерство благодаря усилиям нового канцлера. Олег, а как вы полагаете, изменит ли вот эта встреча в Белом доме расстановку сил на ближайшем саммите НАТО 24-25 числа? Ведь прозвучала достаточно четкая и ясная информация еще до визита о том, что как раз Германия намерена увеличить ассигнования на оборонный бюджет НАТО. Известно, кто в аутсайдерах среди государств Европы находится в этом вопросе. И вот как раз в этом ключе в последней брюссельской встрече министров обороны стран НАТО как-то очень тревожно прозвучало высказывание Рюте о том, что за 3 месяца Россия изготовляет столько же боеприпасов, сколько весь блок НАТО за год. И к этому выводу пришли только лишь сейчас. Даже несмотря на то, что полномасштабное вторжение в Украину той же Российской Федерации продолжается уже 3 года, а вообще война, которую развязала Российская Федерация против Украины, продолжается 11 лет. Но не говоря о том, что НАТО приглядывается к столь опасному соседу гораздо больше, чем 11 лет. И только лишь вот эта аналитическая работа была проведена только лишь сейчас. Что-то изменится, как полагаете? У нас буквально остается минутки полторы, не больше. Я думаю, аналитическая работа давно была проведена, потому что и мадридский, и вильнюсский саммит НАТО
прошлых лет, они существенно расставили акценты, и понимание военной угрозы со стороны России перезапустило оборонную политику. Сейчас просто стоит вопрос об упорядочении ее, о согласовании потребностей каждой страны и общих потребностей в рамках альянса, а там, где альянс не способен это сделать, например, в рамках хотя бы Европейского Союза, потому что там тоже отдельно запущены неплохие инициативы по безопасности, и выделены деньги, самое важное для этого. Германия — это та страна, которая, в принципе, может стать опорой в политике безопасности в европейском континенте, как в рамках НАТО, так и в рамках Европейского Союза. И да, Гаагский саммит будет полон неприятных сюрпризов, потому что американцы планируют сворачивать свой ограничивать свой контингент на Восточной Европе. Американцы планируют критиковать европейцев по необходимости достижения определенного процента, 5% оборонных расходов в бюджетах. И американцы будут не в восторге от присутствия Украины, возможно, на саммите, и от формулировок о поддержке Украины и осуждению Российской Федерации, что, собственно, мы уже видим, да, по сообщениям американской прессы, когда та или иная формулировка торпедируется американской делегацией. Но, тем не менее, я думаю, с общими украино-европейскими усилиями мы можем преодолеть эти минимальные вызовы для дальнейшей евроатлантической интеграции Украины. Олег, спасибо огромное за интересные комментарии. Спасибо, что нашли возможность присоединиться к нашему прямому эфиру сегодня. Олег Пастернак, политтехнолог, руководитель Центра политической разведки, был гостем прямого эфира на телеканале Freedom.